Приветик, мои хорошие, с вами Буян Синема. Наконец-то вы дождались продолжения Каменного сердца. Кто не совсем доволен концовкой сериала «Демоны соседней деревни», то я вас порадую. Этот сериал немного отразится и в Каменном сердце. Приятного просмотра! Так, нам, пожалуйста, 2 порции какого-нибудь легкого салата, например, греческого, и 2 порции зеленого чая в маленьких чашках. Солнце, я же не козел какой-нибудь, чтобы один салат жевать. Я мясо хочу. Малыш, но ты же хочешь, чтобы твоя милашка, няшка, стесняшка, обаяшка была еще и стройняшкой. Я сел на диету, а ты вместе со мной. Потому что мы должны друг другу соответствовать. Ты же не против? Конечно, любимая. Пс, мне как всегда. Пусть мясо в салате спрячут, а в чай сахар добавят. Только прошу, не перепутайте. Так, и еще нам 2 порции мороженого из обезжиренного молока. Сейчас бы она могла сидеть на этом месте и заказывать мороженое из обезжиренного молока. О, бедняжка. Джеки, только взгляни на нее. Она так и не может отправиться от смерти Сильвы. Сильва отдала жизнь за нас, и только одна Сирис не может с этим жить. Привет, маленькая сестренка Сирис. Я присяду здесь, ладно? Меня зовут Алекс, а ты, я так полагаю, Софа? Мне нельзя с тобой разговаривать, поэтому я не буду. Как мило. Держи, это тебе подарок. Почему Сирис запретила тебе со мной разговаривать? Ну, она сказала, что ты не очень хороший человек, что ты вонючка и какавка. Кто, я? Ну не я же. Ух ты, вот это красота! Тут и снег, и солнце. Приветствую вас, кафе «Снег и солнце». Вероятно, вы не местная. Я вас раньше не видела. Здравствуй, я переехала совсем недавно. У вас тут так уютно и необычно, мне очень нравится. Ой, ну спасибо. Пожалуйста, делай заказ. Я буду греческий салат и апельсиновый фреш. Заказ принят. Эй, Джек, а ну-ка быстренько сработай. Греческий салат и апельсиновый фреш. Живо-живо. Лейла, ну мы же договорились. У меня сегодня законный выходной. Я ничего не буду делать. Приплыли. Джек, это такой же рабочий день, как и всегда. Я сражался с монстрами, рисковал собственной жизнью. Имею я право отдохнуть. Сделай сама, хитрожопка. Это мое последнее слово. Это я-то хитрожопка? Джек, не зли меня! Если вы заняты и у вас какие-то проблемы, то я могу подождать. В этом нет ничего страшного. Нет, не нужно ничего ждать. Просто кое-кому нужно оторвать свой ледяной зад от стула и пойти сделать заказ. Правда, Джек? Я лишь просто хотел узнать, что она любит. Какие фильмы, какую музыку, каких актеров в конце концов. И надеюсь получить ответы от тебя.
Легче сказать, что и кого она не любит. А не любит она тебя. Что из слов «не подходи к моей младшей сестренке» тебе непонятно? Не беспокойся, малышка. Твою мини-копию я не трону. А вот что насчет тебя? Я думал, что после приключения в замке мы с тобой сблизимся. Ведь там мы обнимались. Я прикрывал тебя от монстров своей спиной. Что не так? Да все не так, Алекс. Ведь именно ты удержал меня, когда я могла спасти ее, могла спасти Сильву. Именно ты, никто другой, а ты. Так, малышка, стоп, стоп, стоп. Не надо винить меня в ее смерти. Умерла и умерла. Выйди ты уже из этого депрессивного состояния. Забудь о ней, словно ее никогда и не было. Вот так все и было. Ваш заказ готов. Ой, спасибо. Все выглядит так вкусно. За что? Как можно просто взять и забыть человека, который спас тебе жизнь, взамен на свою? Она и спасла и твою жалкую жизнь. Видимо, зря. Стой! Привет. Можно я присоединюсь к твоей одинокой и грустной компании? Нельзя. Пожалуйста, уйдите. Мне очень-очень плохо. Поздно, я уже присоединилась. Дай угадаю, у тебя проблемы с парнем? Если хочешь, я могу помочь. Просто кое-кто не умеет пользоваться вещью под названием мозг и не думает то, что говорит. Вот, держи, попей и успокойся. Да не переживай ты так. Столько еще парней у тебя будет. Все они поначалу козлы, но своего принца на белом коне ты еще встретишь. Меня, кстати, зовут Алиса, но для друзей я Лис. А меня просто Сирис. Из-за какого-то дурацкого философского камня умер потрясающий человек. Девушка Сильва. Она необыкновенная. Она очень сильная и храбрая. Она уже несколько лет была узницей в замке колдуна. И она не хотела, чтобы мы повторили ее участь. Поэтому она прикоснулась к камню и загадала, чтобы мы все были свободны. А сама умерла. Камень забрал ее жизнь. Мне вот интересно, с чего ты решила, что Сильва мертва? Но она же прикоснулась к философскому камню. Понимаешь, я привыкла доверять фактам и своим глазам. Например, когда я увидела Алекса в кафе, то мое первое впечатление было: ну ничего так, он симпатичный. Но тут же я увидела его отношение к тебе, и он действительно ужасен. А первое впечатление обманчиво. Так же и с Сильвой. Вы видели только вспышку. А кто вам сказал о ее смерти? Кабале сказала то, что Сильва мертва, и рассказала о камне. Как можно верить дьяволице, которая привыкла врать? Нужно верить фактам и своим глазам, а у вас всего этого нет. Что-то я не понимаю, на что ты намекаешь? Да ни на что не намекаю, просто делай выводы. Что же это получается? Вот блин, Алекс идет сюда, не хочу видеть его рожу. Не переживай ты так, я тебя прикрою и отвлеку его внимание. А сейчас ты должна бежать прямо, и возле большой сосны увидишь тропинку, которая выведет тебя прямо к стенам дома Райдеров. Спасибо тебе, Алиса. Для друзей я Лис, не заблудись! Серис! Где ты? Зараза, выходи!
Серис! Серис! Зараза, выходи! Опозорила меня на все кафе! Серис! Я просто хочу поговорить. Выходи! Эй, парень, имей ты совесть. Вообще-то ты мешаешь вот этой милой и довольно обаятельной девушке медитировать в лесу. А я пытаюсь насладиться атмосферой леса, звуками природы и солнцем. А ты орешь, как рожающий тюлень. Хватит, парень, замолкни ты уже наконец. Достал! Слышь, блондиночка, ты не видела здесь такую сероглазую девчонку с угрюмым личиком? Она здесь не пробегала? Даже если и видела, то тебе я точно не скажу. Ой, да ладно тебе, блондиночка, скажи мне, где она? А я в долгу не останусь. Я тебя за это отблагодарю. Я все понял, блондиночка, слезь с меня, пожалуйста. Ну, во-первых, у этой блондиночки есть имя, но тебе его знать не обязательно. А во-вторых, я тебе советую валить из этого леса. Или ты хочешь, чтобы тебя потом искали с собаками? Не зли меня, парень. Тебе лучше не знать, какова я в гневе. Как гусеница. Да леший меня возьми, где эта чертова тропа? Почему я не могу ее найти? Я должна была уже давно быть в городе. Так, Сирис, спокойно. Ты дочка лесника. Ты найдешь выход. Это не повод для паники. Успокойся. Если куда-то идти, то обязательно куда-нибудь придешь. Дом лесника! Как кстати! Повезло-то! Что-то не видно нифига. Ну ладно, постучим. Авось повезет и нам откроют. Простите, здесь есть кто-нибудь? Я заблудилась. Ну ладно, была не была. Что-то это не похоже на дом лесничего. Как-то странно. Простите, безумно неловкая ситуация вышла. Ужасно стыдно. Простите. Да ладно, чего уж говорить. Я сама виновата. Нельзя входить без приглашения. Давай на ты. Меня Эдриан зовут. А меня Сирис. Постой. Сирис звучит как Черис, что переводится как вишневый, вишня. Ты девочка-вишня? Девочка Сакура? Безумно мило. Да, правда. Спасибо, что ли. Адриан, получается, что ты живешь здесь совсем один-одинешенек? Нет, почему один? Я живу вместе со своим котом. Его зовут Плак. Милый коте. И неужели тебе не бывает одиноко и грустно по долгим вечерам? Одиноко?
Прости, лезу со своими глупыми вопросами. Если хочешь, не отвечай. Что? Одиноко? Грустно? Нет, нет, мне не бывает. Хотя, знаешь, признаться честно, я даже немного рад. Да что там, я очень рад, что нас свела судьба. Это знак, честное слово. Я рад, что мы встретились. Да, кстати, не хочу хвастаться, но я неплох в выпечке. Пожалуйста, оцени. Ну-ка, попробуем. Это вкусно. Адриан, это очень вкусно. Не знала, что парни умеют так готовить. Это высший класс. Где ты так научился? Круто! Научи меня также готовить, потому что из меня повар так себе. И я только с радостью буду рад, Сирис. Мерида-тян, почему это Алекс Кун с этой маленькой Софой? Она же сестренка Сирис, и Сирис должна за ней присматривать. Разве я не права? Так, Мерида, перед тобой стоит сложнейший выбор. Чипсы со сметаной и зеленью или чипсы с крабом. Чипсы с крабом или чипсы со сметаной и зеленью. Я думаю, что Алекс подкупает ее вкусняшками, чтобы побольше узнать о Сирис. Признаться честно, я очень ее понимаю. За шаурму я бы отдала все, моя прелесть. Алекс Мирш, давно не виделись. Надеюсь, что ты помнишь, что у тебя есть большой долг перед нашим сообществом. Мы очень милосердны к тебе, но наше терпение скоро перейдет все границы. Когда ты собираешься платить по счетам? Софа, иди выбери шоколадку, которую хотела. Алекс, наверняка у тебя есть те, кем ты очень и очень дорожишь. Поверь моему опыту, то, что дорого, обычно исчезает в один миг. Ты же не хочешь всего этого лишиться. Ты должен заплатить долг. Ты знаешь наше правило. Тот, кто не платит, становится нашим рабом. Навсегда. Помни об этом. Да, мистер Твикс, я все понял. Я заплачу. Честное слово, заплачу. Бедный Алекс. Теперь из-за меня у него ужасные проблемы с мафией. Что же я наделала? Я даже не представляю, как ему теперь помочь. Да, Мерида-тян, ты абсолютно верно заметила, что ты виновата. Не нужно было сжирать все новогодние продукты. Перестаньте на меня так смотреть. Мне и так уже очень стыдно. Слушайте, я не виновата, что была такой голодной. Простите, что съела все продукты. Мне впервые доверили организовать праздник, а я даже с этим справиться не могу. Сирис, не переживай, у меня есть план. Доверься мне. Алло, Джон? Здравствуй, это Алекс. Да-да, тот самый парень-душка, это я. Тут такое дело, у нас скоро Новый год, а продуктов нет. Спасибо за понимание. Я вот твой должник. Чао! Бедный Алекс Кун, как же нам помочь ему? Ведь он все делает ради Сирис. Я не уверена, но кажется, он в нее влюблен. А потом меня сбил автобус. О боже, ты умер? Ага. Ужас! Ну ты дурак! Как быстро пролетело время. Уже так поздно. Мне нужно возвращаться обратно, а я не знаю дороги. Ты покажешь мне путь? Зря спрашиваешь. Разумеется, Сирис.
Здравствуйте, юная леди. Меня зовут мистер Твикс. Как я понял, вы родственница Алекса Мирши. Не волнуйтесь, мы не сделаем вам больно. По крайней мере, постараемся. Эй, вы вообще знаете, что маленьких обижать это противозаконно? Иди куда шла, блондиночка, не мешай нам, иначе горько пожалеешь. Не волнуйся, солнышко, я не дам тебя в обиду. Ты ведь сестренка Сирис, не так ли? Я ее хорошая знакомая. Осторожно, сзади, берегись! Что? Думала, что избавилась от меня, крошка. Спасибо тебе. Малышка, он жив. Нужно уходить отсюда. Видимо, судьба не хочет, чтобы мы сегодня расставались.